сег привстию э с целью систем, чтобы uh, на дорогах Куруда-Адыси повысился уровень автоаварийности и участились участились случаи ДТП, исходом, uh, в основном смертельные исходы. Декабря прошлого года нам был подписан меморандум совместно э uh, облгосадминистрации, курсоветом и службы автомобильных дорог области и совместна uh, инвестором. В этом меморандуме рассмотрены все вопросы о повышении безопасности правил дорожного движения в нашей области. Сегодня мы презентуем технические решения, и об этом расскажут наши специалисты, которые присутствуют на нашем встрече. Сейчас я хочу передать слово, которые расскажут и покажут, что как и будет нашим городе для демонстрации два прибора, которые были установлены на Клеверном мосту в сторону Киева, в сторону Одессы, которые украинского, сразу подчеркиваю, производства. Они прошли все необходимые сертификации. Есть метрология, есть метрология на эти приборы. Также была произведена поверка и юстировка. То есть, на сегодняшний день они полностью соответствуют своей законодательной форме, которая в Украине присутствует. К вашему вниманию обзорность когда едут машины, неважно сколько полос, в данном случае до 4 полос, фиксируется не только номер транспортного средства, его скорость и направление движения. Все нарушители, которые попадают в базу при превышении скоростного режима, они заносятся в отдельную базу и для этого, для удобства формируются дополнительные картинки, как общего вида транспортных средств, номера машины, ну и для фотоподтверждения подтверждения так называемых письмах счастья, где формируется собственно вся доказательная база. Значит, можно видеть общий план, можно видеть э, с титрами, без титров. Обращаю ваше внимание, что номер распозна распознается исходя из математики, которая, собственно, за это отвечает. Скорость транспортного средства исчисляется благодаря тому, что в прибор, в э, приборе используется самый современный радар немецкого производства с эффектом доплера, который позволяет многополосно вычислять каждое движущее транспортное средство и идентифицировать его скорость обращаю также его внимание что есть GPS координаты этого прибора где он установлен время фиксации нарушения ну и допустимая скорость и скорость которая была фактически э, получена исходя из данных это все э, происходит в автоматическом режиме вы сейчас можете наблюдать что пока мы с вами смотрим демонстрацию э, идет собственно процесс, который позволяет идентифицировать скорость в онлайн. То есть это все происходит, еще раз повторю, на трейлеровом мосту. Дополнительно эти приборы также могут выполнять другие функции. А именно, та же самая видеокамера, которая встроена в прибор, она может быть использована для других бонусных целей. Например, это так называемый модуль характеристики транспортных потоков, либо детектор транспорта. Обратите внимание, каждая полоса для движения транспортных средств выражена в отдельном столбике, и мы можем считать общее количество транспортных средств в этой полосе, сколько из них проехало автомобилей, мотоциклов, сколько грузовых автомобилей и так далее. Все это фиксируется в статистических данных, Обратите внимание, предпоследняя строчка, это понятие зато. То есть это элемент ИТС или интеллектуальной транспортной системы, которая с помощью управления светофором может в будущем позволять настроить очень правильную автоматическую разгрузку пробок в мегаполисе. Можно составлять графики, отчетности, которые идут по каждой полосе, по загруженности в одном направлении, в обратном, но это полный автоматический анализ ситуации на дорогах. Помимо этого есть дополнительные бонусные функции, переходим на следующий экран, это, к примеру, то, что во многих городах Украины проходит, это безопасность в, на дорогах в самом городе, либо... Просто ходит, камера его фиксирует, что такое событие есть. Как только он начал нестандартно себя вести, а именно это называется детектор генов, то программное обеспечение фиксирует данный элемент как подозрительный. И куда бы он ни ходил, где бы он ни прятался, черным цветом за черные деревья, как бы он ни включал нинекрию, все равно система его ловит и оставляет вот эти вот трекеры. В городах в области. Вот перед вами один из киевских перекрестков, где, где вы можете видеть общую обстановку, которая происходит на перекрестке. Это самый, к вашему сведению, самый аварийно опасный участок. И параллельно идет распознавание автомобильных номеров, что является критерием для розыска данных транспортных средств, если они находятся в базе э, национальной полиции. Это вот все работает в онлайн-режиме, то есть это вот в режиме реального времени. Считаем, что мы социально обязаны нести какую-то нагрузку, тем более, как, когда это связано с человеческими жизнями. Почему мы решили выбрать Одесский регион для пилотного проекта, так как сейчас считаем Одесский регион наиболее передовым, в связи с тем, что здесь практически уничтожена коррупционная составляющая, либо стремятся к этому, для нас, как для инвесторов, это, это очень интересно. Хочется сказать, что, к сожалению, на данный момент хоть и есть закон, но нет подзаконных актов, которые регламентируют возврат инвестиционных средств. На данный момент в Киеве при национальной полиции создана рабочая группа, в которой мы обходим, которая работает над, над, этими подзаконными актами. Мы очень надеемся, что в ближайшее время они будут созданы, и мы сможем ужигнуть вперед полностью. на дорогах является одним из главных приоритетов со стороны инвестиций. Администрация Одесской области приветствует инвестиции и взяла на себя обязательство создать комфортные условия для инвестиций в одесском регионе. Поэтому мы будем в дальнейшем оказывать всяческое содействие любым инвестициям, особенно таким полезным, как представлено сегодня. Когда уже можно, что это был рабочими режим? Ну Здесь это больше, ну что касается нас, нас инвесторов, это сейчас зависит от, от наших законотворцев, от Верховной Рады, а, и от Министерства финансов всем, чтобы разработали схему возврата инвестиционных средств. Мы, мы готовы в первый день, как данные документы будут подписаны, начать инвестиции. А, причем в полном объеме. Мы знаем, сколько примерно нужно узлов, в частности в Одесской области, и готовы инвестировать.